Так, всем доброе утро. Сегодня у нас 28 июля, 5 час, и мы едем за грибами. Листья пинать, как мне написали. Сил дома сидеть нету больше. Охота в лес. Эти дни идут дожди. Надеемся, что-то будет. На улице прохладно, хорошо. Бонита, ты будешь нас провожать? Да? Бонитька, косявчик, да? Так что поехали в лес. Приехали в наш лес. Лес сырой. Прям дождик хорошо полил. Надеемся на грибочки. Ну, может, не сегодня, но через несколько дней повылазят. Так аж на душе приятно, дома сидеть тяжело. Видно, по следам людей много было на выходных. Так, видать, не заметили лисичек. А, червячки аж толпой торчат. Первый улов. Ну, грузям надо несколько дней, чтобы будет. О, какая лисичка. Раздавила ее. Бедолашка. Ой, мокрая. Комарики налетели сразу. Видать, вчера плохо собирали грибы. Вон сухие лисички. Насушка. Через пару дней можно ехать за грибами. Будут. Лес прям мокрый. Чтобы люди не ковыряли, как изверги. Почему? Вот, свежие лисички вылазят. Как я скучала по лесу. О, красавица. Так, рядышком ничего нету. Грусть вижу. Наверное, червивый будет. Нет, не червивый, грусть какой. Шикарный. Это мы только зашли в лес. Приятно, когда что-то есть. Вон сухая лисичка, но она уже чересчур высохла. Сильно. Ой, увидел. Там, наверное, на лисичьем месте что-нибудь будет.
Надеюсь. Прошла. Не видела. Сейчас увидела. Так, пойдем дальше. О, какая красавица. Блин, съели. Дома почищу. Грозди высохшие прям до нуля. Ты что там собираешь? А? Что там собираешь? Сейчас. Не червивый. А ты что собираешь? Одна лисичка и один грусть. Птичка какая-то поет. Так, чего найти? Кто-то собирал свежевину. Маленько побросать. С той стороны вижу. Не заметили, видать. О, какие колесики. Лисички мокрые из-за дождя. Все влажное. Я тут. Ну да, кто-то не заметили здесь за деревом. Вон еще расковыряли и бросили. И что бросили-то? Хорошая лисичка. Сухие-то что? Ну и ладно. Еще.
тоже ковыряли. Что побросали. Плохая. Это брусьями. Подсох. Пообрезали, побросали. Молоденькие свежие груздочки. Один червивый. Все так обрезать. Посмотреть. Нет, червивый. А молоденький. Мог бы быть в баночке. О, красотульки какие. А! Зачем? Что думаешь, дед ее не разбудит, будет спать?
Ну-ка. Заметила, где камни? Видно, сырость немножко. Красотки какие. Сейчас нашла вот такую лису. Грамм 200 весит, тяжеленная. А? Чего?
здоровая. Поломалась. Да. Еще можно было. Пол лисички осталось. Сухая. Испортилась. Немножко можно взять. Такого негодно. Здесь посмотри, вот. Я вот иду. Я жадина, все мое. Это лисица, смотри. Блин, сломала. Я ему сказала, насчет выходных как сделать, чтобы в деревню поехать. Вон, смотри, бугорочек. Ну, как при чем? Без меня что? Нет, этот, я ему сказала, что в пятницу, в субботу я не могу же поехать. Моя красотка стоит, такая же зеленая, как деревья. Маслят нет, да, бабуля? Шиш с маслом, сухо. Главное, в самих лесах вода стоит. А где повыше, там аж хрустит все. Наш сегодняшний улов сухариков. Неполные 5-литровые, хорошеньких 5-литровые полные и горсточка груздей. Может, сколько тут? Пол-литра будет. В лесу сыро, можно будет через дней 5 ехать. Дождь хорошо пролил.